Люби, привет! Сегодня поговорим о бесплатных бассейнах в Берлине. Поехали! Заниматься спортом и плавать полезно не только для поддержания физической формы, но и для поддержания душевного равновесия и здоровья. Поэтому с 15 февраля Сенат Берлина предлагает получателям социальной помощи воспользоваться специальным предложением и ходить в бассейны Берлина бесплатно. Бесплатный вход в берлинские бассейны, их более 30, будет открыт для получателей социальной помощи с 10 до 3 часов дня и весь день в субботу. Эта акция продлится в течение всего 2023 года. Она проходит в рамках компании сети тепла Netzwerke der Wärme. И тепло здесь подразумевается в том числе и сердечное, для того чтобы людям можно было провести где-то с пользой и с удовольствием времени, чувствовать себя так одиноко, тем более в такие холодные дождливые дни. Обязательно воспользуйтесь этой возможностью, сходите в бассейн и прекрасно проведите время. А также поделитесь этим видео со своими друзьями и знакомыми, кому оно тоже может быть полезно. Оставляйте нам свои комментарии внизу, особенно напишите, какой бассейн в Берлине вам нравится больше всего. И завжды пометайте, все будет добро.